Конечно, если речь идет об отношении России и Африки, всегда неразрывно связано с, конечно, Советского Союза. Россия, будучи правопреемником Советского Союза, мы, конечно, вынуждены всегда говорить об отношениях, исходя из тех отношений, которые были еще до 1991 года, до распада Советского Союза, я имею в виду. Конечно, мы тут времена очень всегда помним такую ностальгию в Африке. Всегда говорит об Африке в рамках Советского Союза, соотношения Советского Союза, и всегда хвалится с той помощью, которую нам тогда давали, в том числе получение независимости, что поддержки и подготовки кадров, и, конечно, и гуманитарной помощи во всех областях. И, конечно, это всегда как ностальгия, вспоминание и все устав всех африканцев. Конечно, были времена, и это, конечно, когда было 90 после распада Советского Союза, и когда Россия, конечно, как говорили здесь тоже, что по объективным причинам Россия не смогла выдержать вот эти нагрузки, те помощь, которые были тогда, потому что есть самой нужная помощь тогда. И, конечно, и были упадки в этих отношениях. И соответствующие, конечно, есть последствия. Были сокращения в отношениях товарооборота, сократились, и прямых помощь сократились, и, конечно, и Африка тогда нужна другая, то есть, если вы говорите, старший брат. И они нашли его, конечно, в лесах, Китай, Соединенных Штатов, даже некоторые страны, которые раньше с Штатов не разговаривали, они вынуждены идти в эту сторону Атлантики. И, конечно, когда Россия после 90, после такого отношения в парке России, туда не едет больше африканцев на учебу, меньше стали вернее. И, конечно, и здесь тоже в России тоже были такие неприятные развития ситуации, что африканцы начинают чувствовать себя не очень безопасно. И были, конечно, вот эти развития скинхедов и все эти неприятные истории, которые тоже накрутились в Африке, показывая, что вот видите, в России не очень хорошо принимаете африканцев, и зачем вам туда едете? И вот были вот такие отрицательные влияния этого периода истории. Слава Богу, что после 2000-го прихода господина Путина ситуация начинает меняться к лучшему. Первый он ездил как руководитель России, поехал в Африку. Конечно, мы бы хотели, чтобы он поехал не только в ЮАР и Марокко, а в Нигерию. Но он решил, конечно, поехать именно в эти страны, где он чувствует себя, которые надо было. Но, слава Богу, после него Дмитрий Медведев тоже поехал в Африку и поехал в Нигерию. То есть отношения начинают развиваться к лучшему. И прагматичные отношения именно к тому, чтобы развивать экономические связи по взаимовыгодным условиям и человеческие отношения в сторону людские отношения и как говорится, это дипломатия, человеческие дипломатии, которые дает нам возможность общаться с друг другом. Но не хватает вот именно, что поехать в Африку не всегда удобно. В смысле,
самолет есть меньше едет, летаете в Африку, только в Танзанию, еще ЮАР, но мы хотели бы, чтобы больше. То есть будущее, если развиваем экономические связи, мы хотим развивать вот отношения к лучшему. Мы должны развивать именно коммуникации, то есть должны быть именно возможности поехать по наиболее трудные пути поездки. И еще должны быть возможности получить визу друг к другу. То есть не должны быть препятствия. Слава богу, что те препятствия, которые были раньше, некоторые уже снимаются, но мы хотим, чтобы больше была возможность развивать отношения с таким возможностью поехать друг к другу. Еще вопрос, как складывается в области информации. К сожалению, в России, кроме вот таких научных мероприятий, научных конференций, где ученые говорят об Африке, для нас в рамках таких ограниченных слушателей, мы бы хотели, чтобы тоже были возможности на телевидении, должны быть какие-то программы про Африку. Может быть, есть телевидение культуры, да, где можно было показать какую-то общую большую программу по Африке всегда, чтобы у нас были знания о друг друге. К сожалению, поколения ушли, некоторые, которые знают Советский Союз, уже умирают. То есть они уже, то есть новые России, все должны знать новые России. И мы они должны тоже знать, в России должны знать новые Африки. То есть Африка тоже бывает новый, потому что если вы будете всегда ссылаться на старые истории, вы не знаете Африки. То есть Африка уже меняется, Африка уже молодеет, такой развивается очень бурно, и вы должны тоже об этом знать. И не только ученые, а и люди, и все россияне должны знать. То есть здесь говорить об отношениях, мы должны развивать отношения с таким образом, чтобы он был прагматичный, должны быть взаимовыгодны, должны быть взаимоуважение и, конечно, поддержки. Американцы знают, как это делать очень хорошо. Когда они помогают, они показывают это, и все об этом знают, они поддерживают это. Мы тоже хотим, чтобы мы, особенно те, которые учились в России и получили образование, профессии, должны быть тоже чувствовать себя очень хорошо среди России. То есть любой мероприятие, где есть Россия, мы должны себя чувствовать себя равноправными. Поэтому и те, которые остаются в России, живущие африканцы, должны быть очень хорошо ассимилироваться и участвовать в ежедневной деятельности в России, и в том числе политики. Почему бы нет? Почему бы в парламенте нету африканец, который депутат или министр, или заместитель министра, или какой-то высокопоставленный. У нас есть такая возможность. Поэтому должны быть такие условия созданы для развития полноценных отношений. Тогда люди в Африке будут знать, что Россия, да, действительно, уже пришли в Африке, уже вернутся в Африке. И тоже в России будут знать хорошо, каким преимуществом можно получить от образованных африканцев. Потому что все мир сейчас пользуются этим. В Канаде сейчас половина уже там живут африканцы, уже вкладывают свои знания в развитие экономики этой страны. И в других странах тоже они пользуются этим. Поэтому Россия должна тоже открывать свои двери для высокообразованных африканцев, которые будут себя здесь чувствовать себя как дома. Так что спасибо вам большое за такой возможности. Я думаю, что если будут вопросы, мы будем отвечать. Спасибо вам. Доктор Башир, да, спасибо вам большое за ваше выступление. К сожалению, на вопрос у нас времени не остается, потому что вы перешли за регламент. Коллеги, я прошу следовать регламенту с учетом того, что у нас много выступающих, и очень благодарен вам за то, что вы сказали относительно необходимости либерализации визового режима.
о чем, собственно, говорят в том числе и в России. Действительно, это очень важный момент. Сейчас Россия переходит к электронным визам, и это упростит существенно процедуру для очень многих государств. Второй очень важный момент, о котором вы сказали, это бесспорно то, что старая история – это хорошо, но очень важно, чтобы формировались новые истории, очень важно, чтобы мы работали над образом будущего, над образом наших отношений, для того, чтобы молодое поколение действительно знало друг о друге побольше. И в этом плане действительно велика очень роль телевидения, и российского телевидения, и телевидения в Африке. И здесь действительно есть над чем работать.